Въезжаю в эти Черноморские горы. Меня, наверное, не слышно. Empieza la emoción, noble como un león. Hoy sentirás, recordarás que no hay limitación en tu imaginación. Conviértela en realidad. En mi bandera llevo el alma, amarrado por mi calma eres tú. Contigo me desencadeno, ahora entro en mi terreno y esta lucha te digo. Не очень видно. Помедленнее, потому что от пива буду вливать. Тебе лишь поблевать. Причину найти. Llega el momento donde eres el viento. Hoy lucharé como un animal, animal. Escucha el aliento, solo silencio. Hoy lucharé como un animal, animal. Como... Ну что, Марин, как вода? Твои комментарии. Хорошо. Ну, холодно, но нормально. Терпимо. Да? Да. Не так. Мы в Туапсе нашли еле-еле место, где можно типа посидеть, отдохнуть, расслабиться. В Туапсе таких мест почти нет. Это просто обычный рабочий город, просто он находится на берегу моря. Здесь порты, таможни, грузовые порты и так далее. Развлечений здесь нет. Ну чё, здорово. Это новый день на Черном море. Сейчас Тёма пробует подводное ныряние. Ой, подводное ныряние, подводную охоту. Вот Маринка заходит. Done my hair up real big, beauty queen style. High heels off, I'm feeling alive. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above are sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. I've got that summertime sadness. Summertime sadness. Got that summertime sadness. Oh, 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 oh. I'm feeling electric tonight. Cruising down the coast, going about 99. I got my bad baby by my heavenly side. I know if I go, I'd die happy tonight. Oh my God, I feel it in the air. Telephone wires above are sizzling like a snare. Honey, I'm on fire. I feel it everywhere. Nothing scares me anymore. Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best. Короче, с помощью подводного ружья я поймал кефаль. Что, возьмешь? Только не смотри. Такая вот кефаль. Подводным ружьем поймал. Я. Ну прикольно на удочку, да, так таскать? Да. Ну блин, в принципе плавает, но я даже не знаю, на что, на поплавок.
хрен знает. На Донку там зацепы будут, там камни, коряги. Ну, коряги такие. Там, представь, и Рельсина лежит под водой. Да? Да. Бедненькая рыба. Я весь искусал. Офигеть. Ну вот такие только, не знаю, раза в 2, может, побольше. Да. Ага. Блин, там камень, короче, там постоянно рыба, короче, сидит. Около камня? Около камня. Ну и что ты ее? Блин. Прикольный? Да? Да, вообще, дай побольше. Не знаю, фокус ловит, нет? Так. Утонуть может. Отпусти! Ко мне не подноси, А смотри, как он Да, я кусается. знаю. Да, вот эти штуки. Прикольный? Откинул. А что это? Но это он откидывает, типа это. Ну это сам специально. Но она у него вырастет, потом он ее от... А не хотите домой забрать такого? А что? Давай. Что, выпускать? Да. А вон какой побежит. Давай, откуда его запустим? Давай отсюда. Расскажите, что мы сейчас делаем, где мы оказались. Прокатка мотоцикла. Ай, Короче, мы ехали с Черного моря обратно на Азовское на дачу. подождите меня, Давай. И вдруг решили заехать. Точнее, мы увидели просто на побережье какую-то светящуюся штуку. Марин, зачем ты нас сюда завела? Я хочу покататься на чашечках, если они есть. Блин, сверху круче смотрится. Ага, Да? да. Сверху снять это. Маринка, ты довольна? Да. Я тоже доволен, кукурузу Нет, купил. сначала до чашечки надо дойти. Смотри. Марин, давай. Смотри, где девочка вышла. Она это... А что ты сюда пришла? Марина... Тарелочками их нет, за чашечками. Вот сейчас туда. Давай не пойдем. Мы думаем не пойти. Бля, мне так очково, пиздец. Короче, мы только вдвоем на этом аттракционе, 2 дебила. Я, блин, пиздец. Блядь. А? Блядь. Ебать. Блядь. Нет. Черт. Да сейчас будет страшно. Блядь. Блядь. Пиздец.
Ой, блядь! Я чувствую! Пиздец! Пиздец! Ой, блядь! Пиздец! Да я слышу, заткнись! Блядь! Вот! Блядь! Очканул. Да ладно. А чё так? Такое, что ли? Вы серьезно? Да. А ладно. Ну как страшнее. Арин, куда едешь? Куда? Esto lo hice para ti. Давай камеру возьми. Возьмешь камеру? Да, хорошо. Деревенская юбочка. Don't wanna be an American idiot. Don't want a nation under the new media. Hey, can you hear the sound of hysteria? This subliminal mind fuck America. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation, where everything isn't meant to be okay. Television dreams of tomorrow. We're not the ones meant to follow, for that's enough to argue. Well, maybe I'm the faggot America. I'm not a part of a redneck agenda. Now everybody do the propaganda and sing along to the age of paranoia. Welcome to a new kind of tension all across the alien nation, where everything isn't meant to be okay. Television dreams of tomorrow. We're not the ones meant to follow, for that's enough to argue.
Ну что, снимаем? Давай, что? Это будет кадр, если все оборвется. Ёк-макарёк. Офигеть. Так, то. Вот так вот. Вот это порыбачили. рыбалка. Давай, Данис. Сейчас я отойду. Вот это рыбка. Давай, Петрович. Я снимал заход в Черное море, но я не снимал заход в Азовское море. Потому что не принято снимать заход в Азовское море, так как оно похоже на болото. Но офигеть! Да, Марин? Вот это вода! Чего? Холодно? Ты что, издеваешься? Вода просто как, я не знаю. Слушай, охренеть, медуза. Здоровенные, вон по ногам бьют. Что, с камерой прям? Блин, прикольно, идешь с камерой, не паришься за то, что она есть. Намокнет. Ой-ой-ой-ой. Самое интересное, что вода теплая. Чё ты? Нет, сначала попу покажи. Смотрите, как надо Тему заставлять заходить в воду. Вот тут же. Смотрите, как Ваня. Эй! Да, кстати, вот здесь теплая. Лови! Давай. Нет, ты чё? Давай. Она ударится об воду. Ее сотрясать нельзя. Ну что, возвращаемся в Москву. Все загорели. Мы загорели. Марина загорела. Артем загорел. Тёма поросенок красный. Я нигер. Ныга. Марина персик, как это персиковый загар. Есть. Че, будешь, Марин, фоткаться? А ты, Тём? Нет. Вы какие, блин, неактивные, а вообще ужас. Активность заключается сфотографироваться значком есть? Ну, я не знаю, что-нибудь вон я хотел в море прыгать, купаться, это, подкидывать друг друга, ты как поросенок лежал. Но это как этот, как Ярик. Нам, видишь, есть с чем сравнивать. Ярик, привет. Эх, подсолнухи, подсолнухи. Цветы нашей России. Какой красивый подсолнух. Жесткие семечки даже. А? Спасибо. Прям жареная. Там... Вот она, кукуруза, растение нашей страны. Наверное. Надо смотреть ее. А зачем ты ее очищаешь? Она высохнет. Смотреть. Да отлично, вот попробуй так. Ну чё? Ну все, давай. Чё? Дверь не закрыта. Немножко, Вань. Слегонца, кукурузки. Чё следующее? Следующая картошка. За картохой. Поехали. Дверь у кого-то открыта. А, это репа, слышь? Это репа, давай нарвем репы. Так ее есть, там знаешь сколько микроэлементов? Ну пойдем рвать. Я хочу редиску. Ой. Слушай, офигеть, давай нарвем, правда. Вроде бы репа. Короче, опять что-то рвем.
меня чисто будет У меня чисто выпуск будет. Держи вот так вот. Давай. Чисто выпуск будет потому как жить бесплатно. Подойди. Я не знаю, штучек 5. Держи. Такие посочнее давай. Наверное. Давай, потянем, потянем. Да, тянем, потянем. Ого. Че? Огромная? Ну вроде репа. Сейчас прием, менты просто подъезжают. Че, охуели что ли? Та дороги беспокоюсь. Давай маленькую вот это возьмем, вот это, смотри. За ребенком бежит. И вокруг посмотреть. I just wanna feel your groove all night long. Till your body's out of control on the floor. I just wanna feel your groove all night long. Till your body's out of control on the floor. I just wanna feel your groove all night long.